Наталья Карпова, пони. В цирке работает рыжая пони. В чёлке серебряный бисер блестит. Звонко бренчат бубенцы на попоне. Но почему наша пони грустит? Вместо бубенчиков, ленточек, страз ей на арену бы выйти хоть раз. Но ни лошадка, ни слон, ни верблюд пони в свой номер опять не берут. Пони пытается бегать кругами, только мешается всем под ногами. Песенка пони добра и нежна, только она никому не нужна. Пони стесняется ярких огней, мостик до пола прогнулся под ней. Скачет налево, а надо направо, вот бы за это ей крикнули «Браво!». Звери смеются. «Какая там сцена!» «Спрячься подальше, дожуй свое сено!» Рыжая пони устала скучать, но не желают ее замечать. Рыжая пони вздыхает в загоне. «Пусть выступают медведи и кони, а из меня им не сделать звезду. Сено доем и из цирка уйду!» Пони последнюю съела охапку, с полки достала походную шляпку и, поглядев на лошадок с тоской, молча отправилась в сквер городской. Ей про него рассказала ослица. Пони надеялась там поселиться. В сквере она осмотрелась сперва и поняла, что ослица права. «Сколько веселых цветных фонарей, прямо как дома!» – подумалось ей. «Клумбы, деревья, газоны повсюду, здесь сухомятку питаться не буду!» Пони устало махнула хвостом и улеглась под пушистым кустом. Сладко зевнув, опустила ресницы, чтобы заснуть под чириканье птицы. И задремала. И вверх полетела. В снах это, в общем, привычное дело. Рядом парили слоны и газели. Все почему-то на пони глазели. Пахло весенним дождем синева. Пони нечаянно врезалась в льва. Сбила мартышку, толкнула удава. Снова забыла, где лево, где право. И, представляете, слышит сквозь сон. «Дивная шляпка и цвет, и фасон». «Это милейшего вида старушка», — нежно шептала лошадке на ушко. Тут заморгала растерянно пони и облизала старушке ладони. Только старушка совсем не боялась и от щекотки тихонько смеялась. Так и сияли глаза светлячками за голубыми большими очками. А под глазами лучились морщинки. Гладила бабушка пони по спинке. «Грустно, ну и возвращаться домой. Рыжая пони, ты хочешь со мной? Я бы тебя назвала озорницей и угостила печеньем с корицей. Хочешь, посмотрим смешное кино? Я тебя, пони, искала давно. Я тебя, пони, все детство ждала. Где ж ты, пони, так долго была?» С бабушкой рыжая пони живет. В сквере гуляет, печенье жует. Тает от счастья в компании дружной. Как хорошо быть любимой и нужной.